Вітаю у студії Назарій Занос. Це програма Знакові постаті, медійний досвід та реальні історії особистостя. Наш гість репортер польського видання Жечпосполіта, автор резонансних розслідувань про життя перших осіб Польщі, Павел Грешка. Доброго дня, пане Павеле! Добрий. День, день. У вас, окрім журналістського, є й викладацький досвід. Угу. Що вам імпонує в роботі з молодими журналістами? Ну знаете, всегда человек, когда работает с молодыми людьми, он не замечает, что он уже постарел практически. Это хорошо, пообщаться с молодыми людьми, поделиться своим опытом и тоже вытащить с молодых людей их идеи и их радость жизни. На самом деле я это обожаю, потому что контакт с молодыми людьми это всегда дает какую-то инспирацию. Я не, делаю, не преподаю в Варшавском университете или здесь, потому что здесь платят деньги, конечно, платят какие-то деньги. Но есть, я получаю с того определенный кайф. Я чувствую, что это мне разбивает лично тоже. А маете каких-то друзей среди этих молодых журналистов? Ну да, мы дружим большая, да, и время от времени я стараюсь как-то помогать моим студентам, если кто-то ну хороший студент, если он заинтересован в работе, если я могу чем-то помочь найти, найти. Якщо роботу дати рекомендації, я завжди це вот, без проблем. Но я чувствую себе ну, в какой то відповідності за, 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 за моїх студентів. У нас були дружні отношения з всіми дітей. Наприкінці 2010 року ви разом зі своїми друзями створюєте фонд репортерів. Uh -huh. Що можете занести до активу роботи фонду? Ну, знаете, мы, э, на самом деле мы придумали этот фонд, чтобы вообще чем-то заняться, потому что э, обстановка на рынке польской прессы была такая, что мы думали, что мы вообще потеряем работу. Слава Богу, мы не потеряли, мы, у нас всех есть работа, нас э, рынок прессы не, не выкинул, мы э, сражаемся, и все, все нормально. Оказывается, что мы основали фонд, никому там работать, потому что мы что мы работаем э -э, журналистами. А все равно мы пообещали сделать одну конференцию. Э -э, нам дали на эту конференцию деньги. Фонд Сороша как раз на первую конференцию дал деньги. Ну, раз мы их взяли, мы подумали, что это будет несерьезно, чтобы, чтобы как будто остановиться. Так мы сделали эту конференцию очень компактно для приятия журналистов из э -э, России, Украины. Беларуси. Ну, пригласили своих коллег. Очень компактная, компактна конференция, которую мы посвятили только сохранению источников информации. Она была очень такой узкой, профессиональной. Ну, получилось хорошо. Оказывается, что вот идея фонда всем понравилась. И оказалось, что у нас есть возможность дать приз наших спонсоров для журналистов из стран Восточного партнерства. Так что мы проводим конкурс, мы будем признавать призы. Кажется нам, что на следующий год тоже будет этот, этот приз. У нас появились уже новые программы, так что все раскручивается. Даже у нас один мальчик, э, больше журналист, ну, который не мог найти себе работу, работать координатором, так что мы платим первые mm. деньги. Mm. Так что все пока нормально, я надеюсь, что фонд будет э, развиваться. А кто из украинских журналистов брал участие в этом фонде? Знаете, сейчас не, не помню фамилию Влада, он расследователь из Киева, но сейчас точно фамилию не помню, он известный журналист. А, ну, принимал участие, и на самом деле все ребята из, из России, из, из Украины, из Беларуси, у них есть определенный опыт, в том числе у поляков был опыт. Так что мы это... Не, не были никакие лекции, мастер-классы, это просто был об, обмен опытом. Мы понимаем, что, что журналисты э, на восток от Польши очень профессиональны, у них есть свой опыт, но ну, обстановка чуть другая, но мы не приглашаем людей, чтобы им говорить, что это свобода слова, что это демократия, потому что мы знаем, что вы все это знаете. Просто мы хотели бы изучить ваши приемы и поделиться своими приемами. Это все. — Пане Павле, какие нестандартные подходы вы используете в своей профессиональной работе? Ну, здесь много. Это много говорить. Это надо рассматривать как будто определенные, определенные примеры, да, mm. ну я не знаю, есть что-то необычного. ну бывает, что мы сидим смешанной машине машине, ну сейчас может уже не так, в начале бывало, что мы просто э -э следили за какими-то чиновниками, которые мы что-то подозр подо по подозревали. ну мы конечно через нашу работу с нашими источниками мы можем, мы можем получать информацию, которая является государственной тайной, ну, которая имеет общественное значение. Мы это раскрываем. Но это уже точно работа с источниками. Я не думаю, что у нас были бы какие-то необычные приемы. Ну я знаю, что э, есть много журналистов, которые очень грамотно качественно используют интернет ресурсы. Мы тоже э, стараемся это делать, но знаю, что это очень, это все базисы, э, все это очень распространяется, и на самом деле мы тоже э, хотим это, это, использовать используем Ну здесь специалист побольше, мой напарник Миша. А, были у вас какие? -то провальные расследования, то что що вам что-то не удалось в каком-то расследовании, так что зовсем и тяжелее это вы про них. Ну знаете, всегда есть угроза, что, что какое-то расследование не приведет к ничему, или вы не найдете доказательств, или вообще этого дела не было на самом деле, только а вам Конкретно раз. что? -то? Конкретно, мы когда-то хотели делать статью а, про сына одного премьер-министру в Польше. И мы, ну, нам казалось, что у него очень странная финансовая операция. Мы очень долго старались собрать материал. Почти не удалось собрать никаких доказательств. Я думаю, что премьер-министр каким-то образом хотел защищаться. Одна из газет написала статью про нас, что мы делаем расследование про его сына. Другая сделала биографию этого сына. Так что наконец мы оказалось, что у нас почти ничего в руках нет. Ничего особенного. Мы завершили это дело, потому что ну, это, ну, как будто мы пришли к тупику. Ну, потеряли много времени. Ну, бывает. Просто Всегда журналист должен быть готов на то, что не повезет, что на конце не будет результата. Если ты хочешь добывать результата любой ценой, может быть, что на самом конце ты совершишь большие ошибки и сделаешь статью про человека, который вообще не виноват ни в чем. Это, ну, это угроза. Надо надо об этом думать. Так что не каждое расследование должно приходить к результатам, заканчиваться статьей. Так я думаю. Ви згадали про свого напарника, можна сказати, Міхала Маєвський, так? Да, і и... в яким ви зробили більшість розслідувань. Як ви з ним розподіляєте свої обов'язки, свої ролі під час розслідувань? знаєте, це странно. У нас все чаще і чаще спрашивають, як ми працюємо в Я никогда, никогда не могу ответить на этот вопрос, потому что я этого не понимаю. Мы уже столько, э, так долго работаем э, вместе с собой, что мы практически друг друга понимаем. Например, если я делаю какую-то статью, пишу что-то на компьютере, мне позвонит телефон – Миша может сесть на мой компьютер и работать дальше. И все это продолжится, и продолжится так, как я Не это буду. задумал. Угу. Он просто понимает все это. Так что мы долго очень долго работаем. Причем мы самостоятельные журналисты, если мы завтра скажем друг другу, что расходимся, он будет хорошим журналистом, я буду хорошим журналистом. Мы независимы друг от друга. У нас совсем другие стили. У нас очень много разных интересов, разный взгляды на, на, на разные вещи. Ну, одно, что объединяет, что он на самом деле работяга, и я тоже так люблю поработать, так что если мы беремся за дело, я понимаю, что, что никто не будет там выполнять свою работу или там. Представляется, что он работает. Мы сможем серьезно поработать. Мы тоже можем серьезно поразвлекаться, Но если уже беремся за работу, мы, мы беремся за работу по-настоящему. Ну, потому, ну, так везет уже несколько лет, и все нормально. Не планируем расходиться. <абе> Вам не нагадили ваша работа расследователей полицейскую работу? Mm -hmm, нет, нет, не думаю. Знаете, мы делаем все меньше и меньше э э классических расследований. Мы сейчас занимаемся политическими расследованиями, мы просто хотим показать э, политику, вот, не такое, которое видно через пресс-конференции и заявления политик. Мы хотим, хотели бы показать, что происходит на политической кухне. Вот этим занимаемся. Есть это классические расследования или, не, или нет? я этого не знаю. Когда-то когда, -то, когда -то мы экономическими расследованиями занимались, Ну да, это напоминало работу сыщика. Сейчас все меньше и меньше. Может быть, спросом таких статей нет. Но мы увлекаемся все равно нашей работой, мы делаем то, что, что нам нравится. Пока нравится, пока покупают статьи, все нормально. А вот что будет дальше, мы посмотрим. По крайней мере, фонд остается наш. Український медійник Мустафа Наєм, про якого вам вже згадували неодноразово, зазначав, що коли наймався в відділ політики в газеті, він був далеким від політики. Зараз він один з кращих в цій галузі. Як ви обрали цю політичну тематику? Когда я э, пришел на практику в газету Речь Посполитая в 1991 году, году, еще был студентом, и свободное место было в отделении э, политическом отделении, так я начал работу и начал работать с журналистом, который занимается профсоюзами. Мне сначала показалось, что это скучно, а потом ну, оказалось, что там много что внутри смог? есть, что можно, что можно показать. Ну и потом все все чаще и чаще я искал себе темы где-то чуть стороне от этой основной тематики. А -а -а. В свободное время, конечно. И вдруг газета поняла, что не, не надо наказывать какой-то определенный темы, пусть Паш гуляет и ищет себе темы, как репортер. Так что сначала я начал с политики, которая мне э, очень не нравилась вообще. Это все пресс-конференции, все я думал, что это какая-то чушь, непонятно. А сейчас, когда я журналист чуть э, позрелее, мы смотрим по-другому на политику. На, мы вот смотрим на политическую кухню, на политические страсти. Это нам, это нам интересно, это нам доставляет настоящий кайф. Значит, мы, может быть, тоже потому, что мы не вынуждены гонить за ньюсом, да? за новости. Никто не требует от нас новости. Конечно, если у нас есть новость, мы делаем новость. Нет так, как вот, ребята, которые классически занимаются политикой. На, у нас есть время, чтобы посмотреть, что на втором плане, что на фоне, что там есть вот, засекречено, закопано. Вот, на это у нас время, слава Богу. А, скажите, пожалуйста, пане Павло, как было работать с материалами Смоленской катастрофы? А, какие перешкоди возникали во время этого расследования? Ну, знаете, первоначально это были, э, там были два, два момента, два, два, два препятствия. Во-первых, это тема, которая затрагивала много эмоций, потому что там на самом деле погибли люди. И вот. Не в том, просто люди. Да, да, в том числе э, летчики. Ну, президент, понятно, да, его супруга, много-много mm -hmm. э, политиков, но в том числе летчики. Мы очень скоро определились, что в этой военной части, которая отвечает за перевозки персон там просто творится странные вещи, да? что они такие элитные, как мы думали. Но надо было быть очень тонким, потому что мы никогда не считали этих летчиков виноватыми, мы считали систему виноватой, их командиров, да? что они допускали того, что вот не очень опытные летчики возили персоны на так сложных, в так сложных условиях на так плохо оборудованные аэропорты как северный Смоленский. Ну, на самом деле закрытый военный аэропорт, да, который открыли на, на два визита. Это ну, на самом деле очень, очень сложные условия для для для, для летчика. Так что это был первый момент. Мы хотели избежать э, того, чтобы кто-то подумал, что мы обвиняем летчиков, которые погибли. Считая, что мы не эксперты, мы не будем об этом. Мы можем сделать статьи э, по поводу того, что творится вот в этой военной части. Так мы делали. А второе препятствие было такое, что когда мы уже нашли надежные источники, мы время от времени просто не понимаем, о чем они говорят. Вроде они на польском говорят, а мы не понимаем. Так что мы начали серьезную подготовку к этой теме. Ну, например, я читал все инструкции, касающиеся, которые касаются туполева 154 а Мы научились читать карты, авиакарты. Мы научились читать прогноз погоды для летчиков. И, ну, Мы прошли такой по-быстрому курс. Потом мы много начали... А панічку наші істочники нам говорят. Like. Uh, от крім цієї авіації, яку ви вивчали, чи доводилось вам колись ще так щось невідоме вам вивчати? Mm, Кромі. Э, вот, да. ну, да. конечно, на самом делі. Э, Знаете, ну у нас такая профессия, что мы работаем в какой-то степени как переводчики. Мы сталкиваемся с, мног, с многими людьми, вот люди, которые специалисты от Афганистана, от здравоохранения, от культуры, от СПИДа и прочее, прочее. Мы никогда не будем на таком уровне, как все эти профессора. Эту не освобождает нас от ответственности, чтобы подготовиться к программе, к чтобы быть хорошо подготовленным чтобы понять, что эти люди нам говорят. Вообще, говорят правду или врут, в чем суть. А потом перевести этот э, странный язык профессоров, летчиков, врачей на общий э, язык общего понимания. Вот в том заключается э, тоже суть э, работы журналиста. Чтобы он мог объяснить публике, чтобы она поняла. Но сначала журналист должен сам понять, Понять, что ему говорят. А есть, чтобы понять, он должен более-менее ориентироваться в теме. Так что ну, любая тема, это на самом деле должна быть серьезная подготовка. Есть, есть время, надо это делать, потому что статья может не получиться. Даже может получиться, и человек не знает, что он что он выглядит после, в этой статье как дурак. Человек, который не, не поняла з діла статті, це плохо. Тим більше, що зараз інтернет розвід и... да, і світу да, займатися. Так, можеш посмотрети, які атліки на твою статті. Люди, які спеціалісти mm. mm. ну, mm. більше немає. Ви три роки працювали в Москве в Ласкором же посполітою. Чи можете порівняти роботу журналіста в Росії і Польщі? Ну, знаете, зависит, вы думаете о русских и польских журналистах или журналистах, которые работают в России для Нет, польских, русских и польских русских и польских. Ну, знаете, ну, это совершенно другие условия работы. Ну, в Польше. Во-первых, Москва это очень большой город, где много происходит политики, такой на высшем уровне да, ну там лидеры государств просто ездят каждый день, да. В Польше чуть-чуть поспокойнее, так что в плане информационном Москва очень насыщена информацией. Но если сравнивать условия работы журналистов Польши и журналистов в России, это совсем другая сказка. Но по сравнению с ними у нас, мы в очень комфортной обстановке. Никто нам не угрожает, никто не убивает, никто по нас не стреляет. нету цензуры, нет заказных статей и прочее. прочее. Все это знаем. Я дружу, очень дружу с ребятами из фонда защиты гласности. И, ну, мы очень часто общаемся с Борисом Тимошенко, он мне говорит, что там происходит в регионах России, тем более, что у них есть интернет-сайт, я тоже это читаю, но это просто ужас. Поэтому, по сравнению с этим, ну, в Польше очень-очень комфортные варианты, условия работы. Ну вот как раз до этого хотел бы спросить, насколько близки журналисты журналистика Польши до европейских стандартов, до западных? Ну, ну знаете, я думаю, что более-менее, да, где-то можно нас легко, легко записать в, это, в западный стандарт, я не вижу каких-то отличий. Если что-то что есть опасное, то рыночное состояние прессы, да, что... Рынок становится рекламодателей, читатели все уже и уже, денег все меньше и меньше, журналистов уволяет. Я слышу, что ну, постоянно кто-то уволяет журналистов в Польше. Но это на самом деле угроза. И для профессии, и для демократии. Потому что если не будет свободных медиа, не будет демократической страны, не будет кому смотреть на руки власти. Власть это должна хорошо знать, что это идет ей в пользу на самом деле. Якщо хтось не облюдає, занімет йде в пользу. Кілька років ви працювали військовим кореспондентом в гарячих точках. Логічним підсумком цієї роботи, як я розумію, стала ваша книга Моя воїна. Що, що керує людиною, коли вона залишає все і йде добровільно на зустріч з війною? Ну, знаете, разделим две вещи. Во-первых, mm -hmm. моя война ⁇ это не моя война, это война генерала Скрипчака, Это книжка но ну, биографический... Вы написали разом с ним? И... Да, uh -huh. ну, это книжка биографическая книжка его. Uh -huh. Это не имеет ничего общего с моей работой как военного корреспондента. Uh -huh. Это совсем другие дела. Про это я книжки еще не сделал. Может быть, когда-то сделаю. Ну что ж, я думаю, что у журналистов есть долг, да, насвещать, что происходит в горячих точках, да, Но если не будет там журналистов, там не будет никого, никто не будет смотреть, что там творится, а там время от времени творятся очень ужасные вещи. Но бывало, что мы что мы были в разных странах до того, когда там при, приехали э, э, силы ООН или вообще кто-то мог наводить порядок. Так что мы были журналисты и люди, которые стреляют э, друг к другу и, и все. И я думаю, что Журналисты тогда были каким-то сдерживающим фактором, да, что если, если кто-то снимает, если кто-то может э, раскрыть, например, массовые могилы, а это сдерживает людей от совершения преступления. Я думаю, что это есть, есть долг журналисту, чтобы быть в таких местах. Че бывает у вас иногда желание снова повернуться в горячие ну, точки? Я не работаю по принципу адреналина, значит, мне это не нужно для, для жизни. Конечно, это интересно, это долг, но нету так, что я мечтаю, что о, я уже два года не стреляю. Моєму присутності, і мені становиться плохо. Ні, все нормально, я можу жити без того. Хоча, ну, звісно, якщо було б какое-то предположение, було б щось цікаве, я б, мабуть, не відказався. Пожалуйста, мабуть, якщо я нужен, пожалуйста, ради Бога. А ви подружилися, розповідали, що подружилися з багатьма журналістами там в гарячих точках. Чи підтримуєте ви з ними стосунки? Переписуєтесь час. Знаете, время от времени да. Я думаю, что у меня, у меня есть мой, мой телефон, у меня есть мой блокнот. Я понимаю, что есть несколько журналистов, с, которых, с которыми я работаю в горячих точках. Если он не позвонит, я сделаю все, чтобы им помочь. А если я им позвоню, я тоже ожидаю, а позвоню, я тоже ожидаю, что они мне помогут. А так пересипа, переписывать, чтобы друг другу желать всего хорошего на праздники майские. Как-то мы понимаем, что мы все заняты люди, но я о них не забываю. И, конечно, если кто-то будет в чем-то нуждаться, я бросаю все и буду помогать, конечно. Вам, як газетному журналістові, можливо відомо, що українці мало читають пресу, пресути. Як Ви вважаєте, чому в Польщі з цим все гаразд, поляки більше читають, а українці дуже мало? Знаєте, от, Я би не, не сказав, що поляки так дуже хорошо читають, пресу і книжки. Я, як раз, може більше, ніж українці. я не знаю, може якийсь синдром посткомуністичних стран. что вот, люди читают газеты в Западной Европе, да, в Скандинавии, а в наших странах как-то не читают. Нас это даже бесит, потому что вот мы, мы с Мишей издевали две последние книжки, и перед последним, сейчас последним я не знаю, как продалась, потому что это еще рано, а перед последним где-то мы продали 13 тысяч экземпляров. И все говорят, о, какой-то это успех, ну умеешь, Паш, молодцы. ну какой же успех, ребята? Это 13 тысяч экземпляров. Мы, когда с журналистами, хотели менять мир. А сейчас вы говорите, что мы продали 13 тысяч экземпляров книжки, и это успех? Нет, это не успех. Конечно, в наших условиях это успех. Но пока, слава богу, мы с этим не согласны. Сейчас мы думаем, какую книжку сделать следующую, чтобы чтобы она закончилась настоящим успехом. Настоящий успех, это, я думаю, 100 тысяч экземпляров. И были такие примеры. Гомора, Роберта Роберто Савиано, книжка про, про итальянскую мафию, продавалась в Польше свыше 100 тысяч экземпляров. Биография Рушарда Капушчинского, которую сделал Артур Томасловский. Вот тоже получила вот такой резонанс. Есть книжки, хорошие книжки репортеров, да, Анна Зейерстад, которая сделала книжку про Афганистан, которая продается замечательно в Польше, во многих странах мира, так, я думаю, что не надо сдаваться, что есть есть хорошая тема, если ты сможешь сделать хорошую книжку, у тебя всегда есть шанс на, на успех. Но не надо говорить, что 13 а тысяч это рыночный успех, и во всем виноваты читатели, да, что они не читают. Ну ладно, наша работа, чтобы заставить их читать, поставить, сделать такую книжку, чтобы они не могли пройти мимо. Я надеюсь, что мы еще сможем это сделать. Головний редактор Речі Посполітої Адам Міхнік, дуже відома людина. Які у вас з ним професійні стосунки? А у мене ніяких знімало контактів. Е Стусунків немає, тому що він головний редактор газети виборчий. Я надеюсь, потому что я уезжал два дня назад с Польши, что это не поменялось. Фактически поменялся главный редактор в газете посполита но, но не на него. Он, Адам мехника очень влиятельная фигура, известный журналист, и его оценивают по-разному. По но он, на самом деле, был диссидентом, он много лет сидел в тюрьме. Но он вызывает в Польше до міх много контроверсій. Я на самом деле читаю його статті і не собираюсь как будто оценивать його. Он для мене -э, фігура, а ми лично знакоми. Пане Павло, ви побували в багатьох країнах світу. З чого починаєте своє знайомство з новим містом? Знаете, ну, зависит. Наверное, я ищу место в крыше. Это все. Я говорю, что я стараюсь работать по принципу вода, статья, крыша и питание. Так что я ищу место, где можно нормально жить, где можно подключить свои оборудования, чтобы зарядить. Навести связь с, с редакцией, значит, интернет или телефон, с этого я начинаю на самом деле. Если я еду здесь по ну, профессиональным причинам, да, если я еду проводить свободное время, ну, я редко езжу вообще э, на какие-то экскурсии, практически не буду. Но если я вообще попадаю в какую-то страну, как турист, я ищу бара с хорошими напитками. Больше ничего. И вам же удалось отведать в Львове какие-то такие кавиарни, бары, Ну да, я на самом деле первый раз, когда я был в Львове, первое место, в которое я попал, это была Дзига. и так я уже остался в Зиге. Это был первый раз в Львове, так? Когда нет, я второй раз. Когда uh -huh. я был первый раз в Львове, оказывается, что Марк Ивашичин – это знакомый моих знакомых. Uh -huh. Он был моим первым контактом в Львове. И мы встретились в ага. Я до сих пор остаюсь поклонником Дзиги. Вы в этом плане консервативнее, так? Ну, я открыт на предложение. <laughs> так что без проблем, если будут какие-то другие приложения. Но в мне нравится. Дякую вам за интервью. Нагадую, с нами в студии был, был Павел Решка. Лауреат журналистских премий «Польский Пулицер» имени Дарьо Шафикуша и Андрея Войцеховского. До встречи в эфире и в Дякую.